Ну все, приехали мы. Костерок не догорел. Всем привет. Ну что, есть свежие медвежьи следы? Вода вообще ушла. Слава сейчас покажет, где медведь. На прошлой рыбалке тут ходил, пугал их. Где? Это не твоя шмеля копал, стопудово. А кто это копал? Медведь себе берлогу, что ли, копал? Ну, кого-то вырывал. Это медведь? А что это такое? Да это какой-то барсучий, наверное. Или барсук. Ну-ка загони его в нож. Ох, а комарья сколько оттуда вылетело. Нет, медведь туда не залезет, наверное. Хер его знает. И следов-то нет, да, свежих? Вот это чей след? Да это мы, может, еще ладим. Вон, видал, работает, сразу в работу. Да, Шмелька, это барсучатница, да, у нас? Рой. Еще раз всем привет. Вновь мы на реке, на Чулыме. Здесь уже два раза уже были. Но в прошлый раз деревья были зелененькие. Сейчас же вся листва опала. Осень, уже середина октября. Вода упала очень сильно. Такие дела. Дождей нет у нас. Есть такие краткосрочные, но от них никакого толку нету. Только дорогу маленько подметит и все. Подгадит. Приехали порыбачить со Славой, с Антоном. Будем рыбачить, наверное, на закидушки поставить. Антон, мы со Славой поставим по перетяге, по перемету. Будем проверять. Приехали ненадолго, на одну ночь всего лишь. Сегодня сейчас поставимся. Ну а завтра уже утром сразу будем проверять и снимать сразу все. Поедем домой. Всем на работу. Ну, давайте разгружаться. Пускать лодки на воду. Да, так вот приходится таскать сейчас. Обмелело. Все взяли? Да. Ну что, Евгений, стартуем. Стартуйте. Как говорится, сядет, как говорит один человек, на наш мух сегодня, на наш хуй муха сегодня сядет или да? Нет? Давайте. Я тоже готов сейчас. Жилет одену и поедем. И поедем ставить тоже перетяжку. Времени у нас пока есть, достаточно. Насчет живцов. Вот такая вот белая рыба, чебачок. Есть даже уклейка. Вот ельчик попался. Ну и карасиков возьмем. Вот таких вот желтеньких карасиков, золотистых. Ну вот. Такие вот ножицы. Ну, елец бодрый какой. Карасики тоже неплохие. Клеечка маленькая. Хотя нет, это ельчик. Все, я тоже собрался. Ребята уехали. Ну, на постановку я камеру брать не буду. Там показывать нечего. Все это все давно видали. О постановке перемета я оставлю подсказочки. Те, кто смотрит в ютубе. Ну а кто смотрит на Дзене, на других площадках, смотрите. У меня есть плейлист, где тоже как поставить перемет
на течении, есть как поставить поперечный перемет. В общем, на канале все увидите. Ладно, поехали. Сейчас собачка пороет маленько. Меля, ты со мной-то поедешь? Да поедет, куда он денется. Все, ребят, закрываем машину, поехали ставить. Удочки поставили. Приезжая на берег, Слава тоже уже с Антоном выставились, палатки ставят. Мы сегодня уже ночевали, да, в такой. Ну и в смысле в такой, вы именно в ней. Шмель, ты-то не ночевала. Хорошая штука. Обогреватель. 2,40. На 2,40. Что это такое? Выхлопная труба. Выхлопная труба? Труба. А, ну да, вот это. Вибаста от этой, да? Так, надо сюда на какой-то... Вот это там точно. О, у тебя же палочка осталась в прошлой рыбалке, да? Угу. Мы сейчас вот так вот раз повесим на нее. Пускай она так будет делать. Ну, стемнело уже. Ребята поехали проверить перетягу, перемет. Вдвоем, Слава с Антоном. Поставили закидушки. Ну, я пока на хозяйстве. Сейчас вот дрова разожгем. Береста есть. Мелочь есть. Шмеля, с тобой случай интересный произошел сейчас. Сейчас, не знаю, людям расскажу. Если можно, конечно. В общем, вот история. Перемет доставляю. Смотрю, что-то шмелька убежала метров, наверное, 300 ниже по пескам. Думаю, вот молодец. Убежала вниз, потом, наверное, сейчас я поставлю перетягу, наверное, и подберу ее ходом. Потом смотрю, а хвост такой метровый. Потом глядь, а это лисица. А давай шмельку так шепотом, шмеля, шмеля, шмеля. Раз прибежала шмеля, давай ей показывать. Она что-то не видит. Ну, вроде что-то озирается, но не видит нифига. Убежала. И смотрю, лиса тоже в лес побежала. Минут через 3 опять выбегает она. Я шмелю подзываю. И та уже сама его увидала. Уже метров, наверное, 100 до нее осталось. Давай аж скулить там лапами пробуксовывать в воздухе. Я держу ее, потому что... Как она побежала за ней там. Аж привизгивает. Ну а что, лисичка такая увидала, ну тоже остановилась. Ну и маленькая такая, чик. Лапками так вальяжно. Хвостиком так маленько. А шмеля тудык-тудык-тудык. И коротенькие лапочки такие. В общем, бегала, она за собой водила, шмеля, наверное, плюнула и убежала. Погавкала пару раз там. Потом смотрю, она опять приходит к лодке. Шмеля такая уже, ей уже неинтересно бегать за ней. Она села. Давай на него гавкать, прям как пес сторожевой. Отогнала ее метров на 50 и, короче, прогнала, в общем, ее. Я говорю, ну, шмеля, что, молодец. Отогнала лисичку. Вот такая вот история была. Ой, ладно, пойдем костер разжечь. Хватит разговаривать. Так, береста есть. Сейчас мы сделаем получше маленько. Шмеля, уходи. Уходи оттуда. Уходи. Ушла? Уходи. Ты где? Не испугалась? Конечно, испугалась. Иди ко мне сюда, иди. Ой, ты шмелька, шмелька. Молодец, лисичку напугала сегодня. Охраняла батьку, да? Вот. Бесстрашная собака, шмелька. Не хотел тебя брать, а потом тепло смотрю на улицу. Да, я возьму. Собачушка. Ну. Сейчас покормлю тебе что-нибудь.
Посмотрим, живцов там надо, нет? Компрессор подключать. А, не, ему и так неплохо. Воздух холодный на улице. Да их и немного здесь. Не будем по компрессору подключать. Сейчас пока без света. Но сейчас мы все сделаем. У нас лампочек куча, батарейки. В общем, надо чай сделать. Как вечером, да без чая. Я думаю, успеет вскипеть, прежде чем упасть. Наверное, это видео будет не просто про рыбу. Шмеля, я же разговариваю. Короче, в общем, про все, про весь быт, что мы тут на рыбалке делаем, как все обустраиваем все. Ты на меня, что ли, гавкаешь, Шмелька? Такую речь меня, блин, сбила. В общем, сегодня видео не про рыбу, а про рыбалку. Ты на кого? Куда пошла? Где? Ох, там кто-то, да? Там, кстати, медведь может ходить, хрустеть. Иди, попугай, на. О, ну вот и чайник у нас закипел. Поставим, сейчас мужики подъедут. Чаек попьем. Короче, шмель у меня уже ко сну отбивается. Все. Давай я тебе постелю. Давай. Это так, это самое. К постели стремишься. Давай, сейчас сделаю тебе все. Шмеля, вот ты никак не даешь мне расстелить. Что за наглость? Входи. Вот такая наглая собака. Ладно. Место тебе приготовил. Спи. Грей. Что ты там нашла опять? На тебе спальник. Ой, подушка вернее. О. Слышно, мужики возвращаются. Пойдем посмотрим, что там у них с первой проверкой получилось. Отдать швартовый, да, команда должна покупать? Ну что, как рыбалка? Ух ты! Я вчера таких бреднев кидать не буду. Че щуков на Х? Че? Наломали щук. Наломали щук. Всё. Скоро я поеду. Да? Ну что это? Вот видать, что прилагайте маленько, погрызли и все. Угу. Ну что же, вытаскиваете, все? Да нет, ну, А? я так думаю, часа через 2, через 3 надо проверить еще. Тоже поеду. Этот полчаса. Все, поеду, костер разжег там. Пойдем чай пить. Пойдем. Пойдет сейчас. Помоем. Бахнем. Так. Сейчас Слава нам супчик сварит. Сварим. Тушеночка есть. Заготовочка домашняя есть. Блин, видишь, что пустая. Ну и что пустая, что? Ну, пустоту не будем есть, остальное все съедим.
или высоковато? Это вернее, Давай пониже. поправить так. Ой, сухую уху вести. Тут Да нет, закипит, что? закипит. Жар-то хороший. Ходят покусанные. Именно говорю, блядь, он погрызан. Потом раз, щучка мелкая. И туда на второй еще 2 мелкие. А живец какой? Мельчики там. Ельчики? Еле спускать. А на пескаря, по-моему, клюнул. Угу. Взялась. Идем, говорит, бахнем. Да, убирай это. Кака, да? Как? А это что, не кака? Кака, но это в другую сторону маленько. Ну. Хотя нет, и то в горло, и в это в горло. За что? Ладно, давай, чтоб... За щукарей, за первых? Ну, какие не щукари, это так, только название. Ну ладно. Ну, все равно Давай. рыба. Идем проверять, короче, закидушки поставили. Ну, посмотрим, если брыкается колокольчик, то проверим. Если нет, то пусть пока стоят. Как бы время не самое клевое. Ближе к ночи, к утру. В общем, посмотрим все. О, круто здесь. Слушай, у меня есть такие колокольчики, которые не звенят, ой, моргают при поклевке. Да, а их все равно не видно будет оттуда. Ну да, конечно. Закидывать плохо так-то, по идее, вытащить, посмотреть червей. Ну я думаю, ничего. Не стоит их. Трогать. Ты одну попробуй. Если там все будет нормально, то остальные, значит, не трогай, и все. По-моему, червей нету, скорее всего. Ну как кто их обладал-то? Думаешь, мелочь? Мелочь, то есть. Потому что мы вот тут пока сидели, вот на все 3 поклевки были, а Ага. не поймали. Почти голые. Что, реально голые? Ну, совсем. Да, конечно, голые. Ну. Так? Имеешь в виду? Или просто прям... Во-во, нормально так, ну. Все. Спокойно осталось закинуть. Чтоб крупняк не упер, да? Да, конечно. На лим попадется на двушку и сразу упрет. Ну, даже ясели, судак даже на червяк клюет. Ну что, остальные тоже так, да? Да, посмотреть надо. Мало рук. Дров заодно принесем к костру. О, у нас какой лагерь освещенный стал. Прям охренеть.
Суп, Я суп, не суп. буду говорить из чего. Ой, а там рассольник добавлен, там тушенка разных мясов, разных. Там 3 покрошены, остальные так брошены. Да, и, короче, Слава, Матери- хулиган, короче. Материться же нельзя, да? Ты же это. Ну, очень, если хочешь, то сматерись. Я не буду. Ну, ладно-то. Вечереет, наверное. Решили мы столик уже в палаточку поставить. Шмель, что гавкаешь? Сейчас мы опять тут свет сделаем. Тут будет вот так вот. Что делаешь? А, это тепло, да? Сейчас включим. Да, тут, по-моему, так будет. Не холодно. Ну, какой-то процесс пошел, да? Тепло, да? Пошло. Вот, точно. Вот. Блин, хорошая вещь. Да. О, выхлопуха работает. Да, горячо. Картошка. Что, может еще перекипит? Или хватит? Посмотри сначала, на соль попробуй. Вот нифига, вот нифига себе. А где курс? Уже час горит. Я тоже подумал. И все еще 100%. Ну, смотрите, какой кайф. Свет выключу с фонаря. Ну. Так, ну что, загрелась печка. О, Шмеля, ты тут уже все, уже хозяйка. Что, тепло, да, стало? Вообще тут караул. Можно раздеваться. О, вообще жарко. Не терпит рука. Мелька. Напросилась с батькой на рыбалку. Ай, батюшка. Ребят, ну вот такие у нас сейчас условия. Палатка. Со Славой уже ночевали зимой. Ну, весной, вернее, этой. Ой, все классно. Вот сейчас мы опять втроем. Сейчас мы постелим пол. Здесь будет пол. Это подушка, наверное. Ну, что, на себе? Не, подожди, отпусти. Мы потом ее раз развернем, да? Ну, Когда что, поставим. хватит? Хорошая Шмеля, девочка. Будет с нами сегодня спать. Папки не ходи. Тепло сегодня, да? Вообще обалденно. И это будут лучшие условия для проживания. Ну ладно, маленько мы посидим без вашего участия. А утром встретимся. Все, давайте, спокойной ночи, всем пока. Не, ну вы не переключайтесь, увидимся. Тело сухое, оно влажно вытягивает. Что, будешь? Да Я буду пить. Вот, держите. Ты компотику не хочешь? Да. Или вы такое не пьете, мадам? О, утречка. Вчера ребята умудрились на 2,695, да? Ну, Хороший судачок. Да.
В общем, чаю попили, рыбку взвешали. Поедем снимать. Времени 10 часов. На реке еще туман. Ну, дали время рыбки, может, поймать что-нибудь. Вечером вчера поехал проверять. Так и не нашел, короче, свою перетягу эту. Маленько потеплело на улице. Но туман еще стоит. Наденемся, чай еще попьем и поедем снимать. Ну, проверять и сразу снимать. Все, ребята, уехали. Снимать тоже надо собираться домой. Да, заканчиваются теплые денечки у нас тоже. Обещали. И то сегодня тепло. А ну вон как прохладненько в телогрейке вон. Залез в телогрейку. Едем, проверяем и снимаем. Холодный. О, поехали. Да, совсем мелко. На веслах пойдем. Ну что, посмотрим, что нам получилось поймать, не получилось. Заморал. Не заморал, а вымочил телогрейку свою. Ну, кто-нибудь трясется, там нет. Никого там что-то не слыхать. Ну, конечно, это так не узнаешь. Подойдем поближе, увидим все. Тут даже крючков у меня нету, потому что тут мелко. Вон только груз. Где? Ну, живца нету. Одевал губки. Нету ни губок, ни живца. Ну все, беру гитару свою, сматываем, скручиваем, снимаем. В общем, все подряд. Вечером вчера не проверил, а живцы-то и поддохли. Не хотят жить. Как бы шанс есть вообще у нас ничего не поймать. Чебачка, смотрю, кто-то пробовал. Он покусанный. Поэтому и сдох. Но пойматься не поймался. Ну тут мелко. Ну, возле берега, считай. Может, какая-то мелкая щучка. Ребята вчера поймали 3 травяшки. Может, такая же клевала. Этот тоже грызаный, но не поймавшийся. Не сработал. Вот губка, видите, одел на кусок, на кончик. И уже не слетает. Вот, сильнее надавил, слетела. А так, под собственным весом, как бы рыба сама не сможет сдернуть. То есть помогает, реально. Еще один, смотрите, подранный вообще карась. Прям трепали, аж порвали его. Но не засеклась рыба. Что такое? Уже 3-й или 4-й, наверное, погрызанный. Где рыба-то? Так и не могу поймать ничего.
Что случилось-то? Где-то у нас где-то рыбка есть все-таки. На мели нету, чуть поглубже зашли уже. Ну пока. Или показалось ли. А, нет, вот дергается, смотрите. Маленько придавливает. Сейчас подойдем поближе. Угу. Вот уже ближе, ближе. Это... О, сильнее. Ну как на судака похоже. Так, подсак приготовим. Ну так, по потягам неплохой, в принципе. Давай, выходи. Ну, да. Двушка. Смело. Есть. Вот такой вот. У нас солнышко, туман развеялся. Солнышко появилось. Вот такой вот судачок хороший. Ну да, кило 802. 100 пудов. Так, что ты, хорошо зацепился? Да, нормально. В смысле, легко отцепится сейчас. Ну ладно, проверяем дальше. О, смотрите. На Гальяна поймался окунек. Окунек-то, блин, маленький, сам живец. Как тебя вытащить-то, блин, крючок освободить? Смотрите, вообще. Ну да, глубина маленькая тут, поэтому и пескарики такие водятся. Ну, будем отцеплять. Ах ты, зараза, вот кровь у него идет под жабер. Ну что теперь? Не знаю, выживет, нет. Поранился маленько. А там кто-то посерьезнее сидит, он качает, смотрите, шнур. Ага. Вот раз, и второй поводок. Сейчас подойдем. Он давит туда-сюда ходит. О, это щука. Хорошая, причем. Сейчас будем пытаться завести ее в наш сачок. Я так до сих пор с этим сачком под саком и езжу. Так, наверное, сезон закончу, наверное. Так, ну что, будем пытаться выводить ее? О! Не так уж и сложно было трешку эту загнать в садок. Подсак, вернее. Да, тут треха точно есть. Так, это мы сделаем вот так. Отцепляем и сразу в бачок, чтобы она не дрыгалась. Ох, ничего себе, она какая порезанная. Смотрите, бочина разорванная у ней. Чем это она так могла? Что это? Ну это уже старая рана уже. О, у нас еще кто-то поддавливает. О, чуть маленько глубже, все, и рыбка начала попадаться. На мели вообще вот окунек этот. Ну, судачок тоже ничего попался вроде. Ага. Где-то поддавливает. Сейчас подойдем. Кто там, кто там? Кто там, кто? Судачок. Нормальный судачок, килограммовый, наверное. Может, чуть побольше. Вот, а то что-то как-то я приуныл, ребята. Что-то... О, а там налимчик у нас. Ничего себе, 2 крючка подряд сработали. Не унывайте, пацаны, а то что-то я приуныл. А вы не унывайте.
В общем, вот такой парень. Да, кило 200, наверное. Что-то подсак он съел клыками своими. Иди, потом разберемся с тобой. С этими поводками, со всеми. Так, где-то там налимчик. Вот он. Не крупненький, но заглотил по-взрослому. Там далеко где-то. Тоже отцепляем, дома разберемся. Вымазался весь. Все, вот и закончился наш перемет, крайний поводок. Вот поймал 3 рыбки у нас, и то такие, начало перемета не сработало абсолютно, а потом от середины и до глубины, на глубине попался судачок, щучка и еще один судачок. Все, сматываем шнур, достаем груз, как положено, все убираем за собой. Все, прибыли на место. Разгружаемся, сушим весла, лодку моем, сушим, укладываемся. Самое противное вот в этой рыбалке — это сборы домой. О, тряпочка моя выпала. Лодку помыть. Что, собрал свой набор? Ну, показывай, да. рыбу пойдем. Ну пойдем посмотрим. Ты твою, конечно, не будешь показывать. Я о чем мне показывать 3 рыбки? Чтоб сюда не посадили. Ой, еще живцов сколько осталось. Забирай, сейчас мы туда скинем. Где у тебя? В каком Вот. мешке? Ага. Мал-помалу. Ну оно вроде это набирается, да? Да. При том, что Покрупнее. Тот что взвешивали? 2700 почти. А этот, наверное, 3, но Ну у него хвост. налимчик. под- Ясь хороший, килограмм. Не меньше. Ну я сейчас летел. Понятно. Нормально. Ну я так думаю, ну ниже среднего, но все равно нормально. Бывало и хуже. Мое посмотрим. Когда висит, чисто ради интереса. Сейчас взвешиваем. Сейчас вот туда перекидывай себе туда. А я туда... Килограмм, да? Шишка хорошая. Короче, я боюсь ее брать. На. О, вылазил. Наверное, больше 3. Судачок. Вот, смотри, разорвано. Ну это судак, наверное, ее так. А больше кто, кроме судака? Да? Не, ну то есть не этот судак, который, а там, который в воде живет, да? Ну, наверное, а может винтом кто-нибудь. А может винтом, тут, смотри, что-то покоцано. И здесь вот. А сеть может попасться? Может сетью порезала. Ну, она то, что видишь, как-то это по кругу. Но, может и сеть попала. порвала. Вот такой вот результат. Ну давай веселье сейчас вешаем. Мне уже интересно. Нет. Одинаково. 2900. 2900. 2975. Ну, а то 2600. 3, короче. Без 25 Да. грамм. Ну одинаково, значит. Ну-ка, есть. Ну-ка, интересно. Вот что сради. Я уже давно езжей не ловил. Килограмм. Килограмм 30. 30. Ничего себе. Хороший, да? Да, Евгений? Да.
Владислав. Ну что, будем говорить Чулыму спасибо, так сказать. Давай свою как заключительную речь. Вот так вот. То напротив камеры Нет, ты встал. наоборот покажи, скажи. Сегодня 19 октября. Вы посмотрите, какая погода. Это, говорит, погода будет сейчас последний день тепла. Потом начинается похолодание. Я ничего не буду говорить, Слава уже сказал. Да? Да. Ну, ты Рыбалка понравилась? Ты повтори, меня вырежешь и все. Рыбалка понравилась? Нормально. Нормально все. Половили рыбы, похлебали супчику, по 100 грамм выпили или по 200? Наверное, по 200 все-таки. В это место вряд ли уже вернемся. Будем осваивать другие места. Поедем, поставим перетягу, где около дома будем постоянно ездить, проверять. В общем, формат видео тот, который был до этого. На этом все. Всем пока. Спасибо, что смотрели. Говорю спасибо. Увидимся. Едем домой.